Костер армейский. Генератор. Вот кто спрашивает, зачем нужен генератор? Вот здесь генератор шумит, слышите, да, вот он работает. Ребята дают какое-то обеспечение. Парни вот греют, вот наш земляк. Вот. Они как бы готовят еду. Вот что-то печенюшки с чаем, там еду какую-то едят. Вот что вы едите, вот что Новый год так парни отмечают. Дровишки есть. Слушай, я обещал тебе пилу привезти, да? Слушай, у нас есть бензопила, Арсен? Есть бензопила, давай дадим парням, а? Сейчас, подожди, Арсен, давайте сделаем сейчас общие фотографии, парни. И вот как бы вот, видите, это чтобы баллон. Огнетушитель. А он для чего? Костер тушить? Вот палатка, вот буржуйка. Так вот как бы это самое. Ну, мы с ребятами попросили разрешения, так что выкладывать это не будем сразу. Когда отсюда уедем, геопозиция выключена. Давай общую фотку сделаем, парни. Давай.